Скажіть, що все добре. я бейчик. Але так. Героям слава! А геройкам. І геройкам. І що їсти <говори> носять київлянам. і всім українцям. Потому что мир поменялся. Как поменялся? Как поменялся? Мир не поменялся. Ну это что? здесь голове. на Голове да. понимаю. Нет. Ну... У нас а, с июля по август а, идет в Силезии а, это вот это нашиский вот этот как он называется лагерь, да. Но ну, представьте сколько там людей это собирается. Нет. 750 тысяч. И вот представляете, этих мудаков. Ой, извините, да, за выражение. Называйте своими именами. Нашисты у нас должны быть а, где-то рядом, чтобы в любое время они на автобусах могли приехать. А, то есть они втираются, потом Понятно. захватывают Понятно. эти я как они делают. Все они знают, да. что это делал Путин. Никто же да. не идиоты, так же вот. Но самое интересное, тем... последний вот Волгодонский, ой, Волгоградский взрыв, например, пишут, вот там совершила это, Чеченка, ой, Дагестанка. Она пишет в Фейсбуке, да я здесь, вот я живаю, что? Они, они а уже там какую-то голову уже принесли. И спросите русских, хотят ли русские я войны как раз и спросите это... может ли нормальный народ если мы да. шизофреники экстремисты бандеровцы может, может ли люди которые ну, такие Нет, майданутые но, может, тоже своим героям из живых цветов выставлять Нет. крест Вон, я, так, я тоже бандеровцы я Я на <свят> 20 <свят> лет я прожил <свят> в Бердянске на, мои... на юге Украины не я приехал когда я это был 1978 год, и когда я начинал говорить на украинском языке в автобусе, я увидел, что некоторые выходят с автобуса. Они боялись, наверное, что сейчас взорвется бомба и, и будет капут. Понимаете, вот это идеология коммунизма, фашистская идеология. Это не коммунизм, это фашистская идеология. Что ты тут делаешь? С кем ты пришла на Майдан? С и с І що ви тут будете робити з ними? Скажи, ти тут бачила? Кого ти бачила? Фотографії, тільки загинули. Фотографії які загинули? Дяді, так? Дяді, фотографії, тічі, так? Школу хочеться вже? А букву яку небудь знаєш? А скільки букв? — Скільки букв знаєш? Скажи! — Скажи, Багато. Скажи, багато. Та Та не знаю. — Ти не знаєш? Слава Украине! Да, да, София. Как ее зовут? София. А как вас зовут? Динара. Как вам здесь вообще на Майдане? Очень трогательно, конечно. Очень невозможно спокойно на все это смотреть. По крайней мере, с первого дня. По возможности участвуем. Как вы думаете, удастся избежать кровопролития в Крыму? Нужно избежать. Хотите, чтобы Нужно избежать. Разум разум восторжествовал. Иначе. Иначе будет большая катастрофа. Но войны мы точно не хотим. Война никогда ни до чего доброго не приводила людей. Только до одних жертв. Адай Красуне, господине, Слава Украине! Героям слава! А Геройкам Слава! Ну, знаете, как говорят в Одессе, дай Бог, чтобы у вас все было, и вам за это ничего не было. А у вас так? Ну, конечно, так, а как же? Иначе ж быть не может. Но самое главное, что мы победим и выставим, выставим, это я вам на 100% гарантирую, и Крым обязательно будет наш украинский. Мы все выставим, а Одесса будет нашей? Она ну, давно... Одесса, Одесса, она, я вам скажу, будет. что Одесса была, есть и будет, и она всегда была среди тут и между здесь. В один из ресторанчиков Одессы приходит Йося и говорит, скажите, пожалуйста, среди тут Абрам есть? Йося, ты столько лет прожил в Одессе, ты не знаешь, что не среди тут, а между здесь. Вот. Поэтому в Одессе что, провисел российский флаг всего-навсего полтора часа. А потом пришло полторы тысячи наших одесситов и он упал. Так что все будет в порядке. Да, вот и навыки. то есть смысл какой вот это Нет, все было? Нет, понимаете, я сейчас вас в мою В Крыму мы с кровью? Заважка Тому що кров потрібна не нам, кров потрібна тим силам, які зараз проводять ту магічну акцію з Україною для того, щоб перевести її за рійського ЕГрегору в інший, про які ми всі знаємо. Вони будуть намагатися створити кроваві жертви. Наша задача уникнути тих жертв, тому що ситуацію в Криму повинна вирішувати зараз. Світова, світова єдність Повин, повинні вирішувати українці в усьому світі з усіх країн об'єднатися. І е, світова державна, е, ну скажімо таке державне суспільство повинно захистити. І це буде прецедент того, що дійсно договори мають е, мають бути дійсними, мають існувати, і вони існують. Е, тобто, це певна така перевірка, перевірка світу і Світових держав, які взяли на себе зобов'язання стосовно України виконати ці зобов'язання. І якщо вони не будуть виконані, в будь-якому разі Україна залишиться цілісною. У будь-якому разі, Україна ніколи не буде розщепленою на різні частини. Але це, ця перевірка, ця кармічна перевірка, вона змінить історію всіх держав і планети в цілому. Чому так чисто в зале? Зал сегодняшнего дня підготовлений до святкування 200-ти річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.